Женщина всегда чуть-чуть как море. Море в чем-то женщина чуть-чуть. Ходят волны где-нибудь в каморке, спрятанные в худенькую грудь. Это волны чувств или предчувствий, будто бы над бездной роковой. Завитки причесочки причудной чайками кричат над головой. Женщина от пошлых пятен жирных штормом очищается сама. И под кожей в беззащитных жилках закипают с грохотом шторма. Там на дне у памяти сокрыты столькие обломки, хоть кричи, а надежды радужные рыбы снова попадают на крючки. Женщина, как море, так взывает, но мужчины, словно корабли, только сверху душу задевают. Глубиной они пренебрегли. Женщина, как море, небо молит, если штиль послать хоть что-нибудь. Женщина — особенное море, то, что в море может утонуть.